Почему люди не слышат собственного храпа и не просыпаются от него? Примерно 1 человек из 8 громко храпит. Уровень звукового давления при этом достигает 80 дБ. Так почему же одни люди храпят тихо, а другие громко? Это зависит от толщины и эластичности мягких тканей гортани и глотки. Страдающие избыточным весом храпят чаще и громче, чем худые люди. Когда тучные люди теряют вес, храп у них заметно уменьшается. Если у человека необычайно крепкий сон, то не имеет значения, насколько громкий у него храп. Он все равно не проснется, поскольку собственный шум не вызывает тревоги в мозгу. Мозг блокирует раздражающие импульсы, которые поступают от своего собственного организма, и перестает на них реагировать, как на опасные или связанные с опасностью. Чего нельзя сказать о его супруге. Из-за храпа, к сожалению, распадаются многие браки. Роман Кожевников, канал Биософия. Пока.